Привет! Сегодня небольшая добавочка к предыдущей серии. Мне показалось, что этот контент пользуется популярностью, то есть людям нравится смотреть на то, что производит в итоге стук в двигателе, на результаты стука. И я думаю, буду продолжать в этом роде. Сегодня разберем небольшой случай. Попробую объяснить, почему это произошло. И покажу, соответственно, эффект, произведенный стуком. Приехал к нам вот такой автомобильчик, Фусик, воровайка. Старый японский супер надежный мотор. Двигатель стуканул прямо в трассе. Привезли на эвакуаторе. Сняли поддон. Соответственно, простейшее диагностическое действие. И вот видим куски поршня в поддоне. Как вот они лежали, так я вам их и показываю. Что же произошло? Ну, мы уже все разобрали, вытащили поршень. Вот, пожалуйста, поршенек. Как он выглядит. Вот такие кусочки. Здесь можно изучить внутреннее строение поршня. Вот, пожалуйста, масло, сливные отверстия. Все видно хорошо. А вот шатунчик. С виду шатун как шатун. А вот так вот перевернем. Опачки. Дуга. То есть поршень оторвался. Загнул шатун со временем. И вот где наш поршенек. Наш стук вылез наружу. Пробил гильзу. Что же произошло? Попробуем разобраться. В принципе, соседний поршень уже был на подходе. Вот, пожалуйста, вы видите, вот здесь поршень прилипал к гильзе. Не в юбке, а именно в верхней части поршня, ближней к камере сгорания. Верхняя часть поршня нагревалась, а не юбка. Что говорит о том, что нагревалась верхняя часть поршня, то есть двигатель был не перегрет. Во время перегрева двигателя сужаются гильзы и прилипает именно юбка поршня. Верхняя часть нагревается только в том случае, если температура вспышки гораздо больше, повышается температура в камере сгорания. Это происходит в единственном случае. При льющей форсунке мы получаем минимум топлива, смешанного с кислородом. То есть топливо не распыляется в кислород, а лужей ложится, и поверхностная часть топлива вспыхивает. При этом температура вспышки увеличивается. Вот результат.